Так, стоп. Погодите-ка, погодите-ка. Почему здесь просто будильник? А, не надо, продолжим. Ой, блин. Господи, испугал будильник. С добрым утром, чистой жопой. Ща исправлю. А чё так лампочки просто высоко? Вот, только нужно чуть-чуть уменьшить и еще. Ну вот, норм. Так, стоп, я забыл его выключить. Да, блин. Да ты можешь... Куда? Куда покатился, блин? Ты можешь вообще успокоиться? А это хорошая идея. Нет, а логично же. Логично же. Да блин. Он уже бывает. Так, сегодня понедельник. Ага, значит я не хожу. И по понедельникам я не хожу к Валентина. Такс. Ладно, сейчас за компьютер сяду. Делать разные видосики. Да ты можешь заткнуться? Господи, долбаный будильник. Ну, как его не могу включить? Просто не буду на него обращать внимание. Да, блин! Настроить будильник. Где? На компьютере или на обычном будильнике? Хорошо. Подтвердите, чтобы это сделать. Все, что нужно. Номер банковской карты, номер телефона, номер адреса, на котором вы живете, название города и адрес. А это точно компьютер, блин? А не сливать номера, адреса и номер карточки и город, где ты живешь. Точно. Стоп, че? Он меня слышит? Да. Хотя я просто обычный компьютер. Ладно. Неправильно. Нужно реальный. А у меня нету карты. Three hands later. Сделал. Так, стоп. Так мне же нужно с будильником. Точно. Все, компьютер выключайся. Компьютер, выключайся. Инженер. Я сказал, блин, выключайся.
Ту-ду-дум. Отлично. Так, и что мне с будильником делать? Денис не приходит. Хоть я и сегодня его прозвал. Блин. Наверное, он просто там занят очень. Или, как всегда, дрыхнет. Наверное. I don't know. Стоп, чё? Ой! А, не, ничего не помню. Тебе еще долго учиться. Да пошел ты! Я не хочу больше тебя видеть. Вот слушай, бери пример с компьютера. Он тоже разговаривает, как и ты. Да пошел ты! Я, я сломался, короче. Компьютер, включайся. Стоп, чё? Включаюсь. Скажите, кто вы? Будильник. О, здорово! Как дела? Да норм все. Вот только достал это Егор. Так всегда меня достает, когда я звеню просто, он просто долбит по мне своей миланской рукой. Эй, про это не оговаривается. Заткнись ты, Егор. Продолжай. И, короче, и он любит Friday Night Funkin', любит FNAF. Так. Его описание мне не нужно. Причина, почему ты хочешь от нас идти и избавиться от этой семьи. Предметов. Просто он еще меня назвал долбанным будильником. Нет, соглашаюсь с ним. Нет, я реально соглашаюсь с ним. Мне от того, что ты звенишь, скоро у меня процессор RTX 670 миллиардов 500 номер 100 бакс сломается. Что такое, уже вышел? Да? Вот поэтому я хочу уйти, потому что вы все меня не любите. Даже стулья и кресла. А я при чем тут? Да, согласен. При чем тут там кресло? Я, короче, пошел. Так, стоп, а где тут здесь лестница? Только есть один вариант. Окно. О, давай, только где оно находится? Да, там, сзади. Давай, блин. Я свободен. Уи! Далеко улетел. Все, избавились. Отлично. Он забыл мне сотку вернуть. Ирина.